Для проведения испытаний объектов был построен специальный полигон номер 2. Опытное поле полигона расположено на равнине, окаймленной невысокими холмами. Диаметр опытного поля превышает 20 километров. Вид сверху на центр полигона. Белый круг и кольцо в центре – это ориентиры при наблюдении их с воздуха. На дистанциях 250, 500 и 750 метров видны концентрические круги, по которым располагались подопытные объекты. Для осуществления физических наблюдений на опытном поле было построено 17 прочных железобетонных сооружений, оканчивающихся стальными мачтами. Эти сооружения расположены по двум взаимно перпендикулярным радиусам поля на расстояниях от 500 метров до 10 километров от центра поля. 6 таких сооружений, находящихся на расстояниях 1800 метров, 3 километров и 5 километров от центра поля, специально рассчитаны для производства оптических наблюдений. В 4 этажах каждого из этих сооружений за прочными двойными иллюминаторами располагались оптические приборы, фото- и кинокамеры, лупы времени, спектральные и фотометрические приборы, регистрирующие свет вспышки. На вершине мачты на высоте 20 метров расположен торпедообразный корпус прибора, регистрирующего давление ударной волны. Такой же прибор смонтирован внизу. На ближних дистанциях сооружение отличается большой прочностью. В казематах под фундаментами сооружений располагалась регистрирующая аппаратура, записывающая интенсивности проникающей радиации и теплового излучения и действия ударной волны. На расстоянии 10 километров от центра поля был сооружен командный пункт, связанный подземными кабелями со всеми приборами, расположенными в пределах поля. В помещении командного пункта был установлен автомат поля, обеспечивший включение всех приборов. Контрольные приборы и световые указатели облегчали оператору наладочную работу перед пуском автомата. В строго определенный момент времени автомат поля подал сигнал, вызвавший взрыв. Для оценки поражающего действия взрыва в различных секторах опытного поля были построены типовые гражданские и промышленные сооружения, установлены различные образцы военной техники и имущества, а также расставлены подопытные животные. В секторе промышленных и гражданских сооружений на дистанциях 1200 метров и 800 метров были построены 2 кирпичных трехэтажных дома с толщиной стен от 2,5 до 3,5 кирпичей. На дистанции 500 метров было выстроено каркасное здание промышленного цеха. На дистанциях от 3 километров до 800 метров были построены щитовые и брусчатые дома. На расстоянии 500 метров от центра поля был сооружен железнодорожный мост с 23-метровой фермой. В центре опытного поля под центральной башней находилась подземная группа из 3 сооружений с самостоятельными выходами на поверхность земли. В плане сооружений располагались от центра башни по радиусам под углами в 120 градусов.
Каждое сооружение представляло комбинацию из железобетонного оголовка входа, шахты с сечением 2,33 на 2,20 метра и тоннеля. Тоннели располагались на 3 различных заглублениях на 10, 20 и 30 метрах и имели различные типы несущих конструкций одежд. Тоннель на 10-метровой глубине имел длину в 56 метров и состоял из 4 секций. Первая секция протяжением в 20 метров и пролетом 5,5 метра имела бетонную одежду с толщиною стен в 1 метр и в замке свода 0,5 метра. По профилю и конструкции секции соответствовала типу перегонных тоннелей московского метрополитена. Остальные 3 секции, длиною каждая по 12 метров и сечением 2,6 на 2,3 метров, имели 3 типа одежд. Из сборных железобетонных рам с сечением 7 на 15 сантиметров, из железобетонных плит толщиною 5 сантиметров на металлическом каркасе и из сборных деревянных рам с сечением 15 на 15 сантиметров. По профилю и конструкциям эти секции соответствовали типовым подземным фортификационным сооружениям. Тоннель на 20-метровой глубине отличался от предыдущего тем, что первая 20-метровая секция пролетом в 5,5 метров делилась на 2 равных участка. На участок с бетонной одеждой и на участок с одеждой из чугунных тюбингов, применяемых на строительстве московского метро. Остальные секции тоннеля на этой глубине были такими же, как и в тоннеле на глубине 10 метров. Тоннель на глубине в 30 метров отличался от 2 предыдущих только устройством первой секции. Эта секция длиною в 20 метров и сечением 2,6 на 2,3 метра имела монолитную железобетонную одежду толщиною в 30 сантиметров. Все подземные сооружения были оборудованы электроосвещением, вентиляционными системами и водоотливными устройствами. В артиллерийском секторе поля на дистанции от 250 до 1800 метров было установлено около 100 орудий и минометов. В бронетанковом секторе поля на дистанциях от 250 до 1500 метров было установлено более 30 боевых машин. В авиационном секторе поля на дистанциях от 500 метров до 4 километров было установлено свыше 50 самолетов. В различных секторах поля было расставлено более 1500 подопытных животных. В центре опытного поля была сооружена стальная башня высотою в 37 метров. Рядом с ней была построена мастерская, в которой производился монтаж испытуемого изделия перед опытом. Испытуемое изделие было поднято на высоту 31 метра на площадку башни, обшитую железными листами и закрытую деревянными щитами.
Последние операции по подготовке изделия к опыту производились на этой площадке. В день опыта было пасмурное утро. Нижняя кромка туч проходила на высоте 2300 метров. За 12 минут до момента испытания по хронометру был пущен в ход автомат поля. За 4 секунды до взрыва начали подаваться предупредительные сигналы времени, 2 длинных и короткий. Сейчас будет показана начальная фаза световой вспышки взрыва, замедленная в 140 раз. Съемка производилась с расстояния 1800 метров. Ширина кадра соответствует 360 метрам на местности. Сила света была при съемке ослаблена в 10 000 раз. В течение первой вспышки, длившейся менее 15 тысячных долей секунды, светящаяся область расширялась вначале со скоростью около 200 км в секунду. Затем эта скорость упала до 3 км в секунду. Температура поверхности светящейся области достигла 25 000 градусов. После притухания, причина которого пока еще не ясна, свечение вновь разгорелось, но значительно медленнее. Температура в светящейся области достигла 4500 градусов. Через 0,6 секунды после взрыва поперечник светящейся области достиг 400 метров, а температура упала до 3000 градусов. Основная часть излученной энергии высветилась в течение первой секунды. Повторяем демонстрацию начальной фазы развития взрыва. Еще раз демонстрируем начальную стадию взрыва, снятую с большего расстояния. Ширина кадра соответствует 1 километру на местности. Последующие стадии явления сняты с нормальной скоростью с дистанции 5 километров. Ширина кадра соответствует 3200 метрам на местности в районе взрыва. Съемка началась через 2 секунды после начала явления. Раскаленные газы, поднимаясь вверх, медленно остывали и заволакивались дымом. Последние проблески света были видны в шапке облака через 18,5 секунд после взрыва. За шапкой облака восходящими потоками воздуха увлекались вверх тучи пыли. Шапка дымового облака поднималась вверх со скоростью около 60 метров в секунду. К моменту входа в тучи объем шапки дымового облака достиг 3/4 кубического километра. Тучи препятствовали наблюдениям за дальнейшим подъемом облака, и полную высоту его определить не удалось.
Расширяющийся столб пыли сносился ветром в сторону. Ниже кромки туч, на высоте около 2 километров, проходил слой воздуха, сильно насыщенный водяными парами. Летательные излучения в момент взрыва произвели ионизацию воздуха. Далее в этом слое прошла ударная волна, и фронт ее сдавил воздух. При последующем расширении воздуха за фронтом ударной волны на ионизованных молекулах выпадал туман. Следующие кадры сняты с дистанции 3 километров. Ширина кадра соответствует 900 метрам на местности. Съемка зафиксировала ударную волну, бегущую по земле. Ударная волна поднимает с поверхности земли пыль. Ярко освещенное светом облако, эта пыль рельефно оттеняет движущуюся границу ударной волны у поверхности Земли. В заключении еще раз демонстрируется развитие и подъем дымового облака с дистанции 5 километров. Ширина кадра соответствует 1500 метрам. Вид сверху на центр полигона после взрыва. В центре образовалось темное пятно, представляющее собой оплавленную поверхность грунта. Зона оплавления сплошной части имеет в диаметре около 700 метров. Местами она достигает 1000 метров в поперечнике. Тот же центр опытного поля с меньшей высоты. Видны места, где находились центральная башня и монтажная мастерская. На следующем кадре видно поле с наиболее широкой зоной оплавления грунта. На переднем плане находятся 2 приборные башни. Ударная волна сильно повредила или разрушила все опытные гражданские и промышленные сооружения. Кирпичный трехэтажный жилой дом, находившийся на дистанции 1200 метров, сильно поврежден. Наибольшее повреждение получили торцовые стены. Одна торцовая стена полностью разрушена, на второй образовались глубокие трещины. Крыша обрушена. Дом не может быть восстановлен. Кирпичный трехэтажный жилой дом со стенами толщиною в 3 и 3,5 кирпича на дистанции 800 метров полностью разрушен. Все наружные и внутренние кирпичные стены, деревянные перекрытия и перегородки разрушены во всех этажах.
промышленное здание с железобетонным каркасом на дистанции 500 метров полностью разрушено. Железобетонные рамы сечением 70 на 40 сантиметров разбиты. Железнодорожный однопролетный металлический мост с пролетом в 23 метра, весом в 28 тонн, был отброшен по воздуху на 15 метров. Затем ферма откатилась по земле еще на 30 метров. Щитовой дом на дистанции 3 километров получил серьезные повреждения. Часть щитов оторвана, оконные коробки вместе с переплетами выбиты, крыльцо разрушено, его части разбросаны. Щитовой дом на дистанции 2 километров разрушен. В стене главного фасада все щиты, за исключением 2 средних, опирающихся на внутреннюю перегородку, вдавлены внутрь дома и перебиты посредине. Щиты на боковых фасадах вдавлены внутрь или выброшены наружу. Крыша продавлена. Брусчатый дом на дистанции 1200 метров разрушен. Все венцы наружных стен сдвинуты со своих мест. Потолок и балки чердачного перекрытия разрушены. В результате опыта сильно пострадали также и подземные сооружения. Давлением мощной взрывной волны и сотрясением почвы сооружения на всех глубинах оказались разрушенными. На 10-метровой и 20-метровой глубинах вся подземная часть и стволы шахт полностью выведены из строя. Здесь показано разрушение торцовой железобетонной стены бетонной секции тоннеля на 20-метровой глубине. Вход в тоннель полностью выведен из строя. Та же бетонная секция с разрушенным сводом тоннеля. Размер бреши до 2 метров. В верхней части видно сильно поврежденное первое кольцо тюбингов. Та же секция. Через образовавшуюся брешь внутрь тоннеля обрушилась порода. Высота завала до 4 метров. В тюбинговой секции на 20-метровой глубине тюбинги получили трещины, болты срезаны. Удержалось только одно первое кольцо тюбингов. Все остальные кольца тюбинговой одежды полностью разрушены. Тоннель на глубине 30 метров полностью разрушен, за исключением первой железобетонной секции. Эта секция получила серьезные повреждения несущей конструкции. В верхней части одежды тоннеля образовалась сквозная трещина с провисанием перекрытия вовнутрь тоннеля. Тоннель залит водой на глубину 1 метра. Броневая дверь заклинена. Внутреннее оборудование выведено из строя. Сечение тоннеля на глубине 30 метров. Видны разрушенные железобетонные рамы одежды тоннеля. Тот же тоннель. Разрушение секций из сборных железобетонных рам. Завал тоннеля. Тот же тоннель. Вид на разрушенные стойки рам. Таким образом, вся подземная группа сооружений оказалась полностью выведенной из строя. Все животные, находившиеся на открытых площадках до дистанции 750 метров, погибли от ударной волны. От лучистой болезни погибли все животные, находившиеся на открытых площадках до дистанции 1500 метров.
радиусе до 1,5 километров от центра поля под воздействием ударной волны вышли из строя и не могут быть восстановлены самолеты всех типов. Вышли из строя самолеты, установленные на открытых площадках. Истребитель Ла-9 был установлен в 1 километре от центра на открытой площадке. Ударной волной его поставило на нос, расплющило фюзеляж и крыло. Штурмовик Ил-10 был пришвартован к 12 штопорам. Волной разрушила фюзеляж, сплющила крылья. Краска по левому борту фюзеляжа и обшивка рулей обгорели. Бомбардировщик П-2 на открытой площадке в 750 метрах от центра был пришвартован к 16 штопорам. Самолет перевернуло ударной волной. Фюзеляж и крылья разрушены. Истребитель Ла-9 на дистанции 500 метров. Вид после опыта. Вышли из строя самолеты, установленные в укрытиях. Бомбардировщик Ту-2 установлен в 1 километре от центра в земляном укрытии открытого типа. Фюзеляж и крыло самолета разрушены. Реактивный истребитель МиГ-15 был установлен в бетонном наземном укрытии открытого типа в 1 километре от центра. Правая консоль крыла разрушена упавшей стеной. Фюзеляж и левая консоль крыла сплющены. Истребитель Як-9П находился на дистанции в 750 метрах в бетонном укрытии открытого типа, обращенном входной частью от центра. Разрушены фюзеляж и крыло. Штурмовик Ил-10 установлен в железобетонном полуподземном укрытии на дистанции 500 метров от центра. В результате опыта деформирован и сплющен фюзеляж, сплющено крыло, разрушено оперение. Средние и мелкие повреждения получили почти все самолеты, стоявшие на открытых площадках на дистанции до 4 километров. Из 53 самолетов остались неповрежденными лишь 2 истребителя Ла-11, стоявшие в 3 и 3,5 километрах от центра поля. Бронетанковая техника частично выходит из строя на дистанции до 500 метров. Потеряли боеспособность 3 машины из 7. Танк Т-34, стоявший на расстоянии 500 метров правым бортом к центру поля, опрокинут на левый борт. Стопор башни был сорван, пушка повернулась на 80 градусов влево и при опрокидывании танка вонзилась в грунт на глубину 1 метра. На расстоянии 250 метров вышли из строя все танки и самоходные установки. На танке ИС-3 башня сорвана с нижнего погона и сдвинута в сторону кормы на полметра. Танк полностью потерял боеспособность. Тяжелая артиллерийская самоходная установка ИСУ-152, стоявшая в окопе, потеряла боеспособность. Лобовая броня забрызгана расплавленным грунтом. С танка Т-34 сорвана башня и отброшена на 5 метров. Запасные топливные баки отброшены на 350 метров.
Артиллерийское вооружение получило серьезные повреждения до расстояния 500-550 метров. Системы, находившиеся на этом расстоянии, или полностью разрушены, или требуют заводского ремонта. Минометная установка БМ-3112 разрушена. Здесь показана автомашина, с которой сорваны направляющие. На этом снимке направляющие, сброшенные на землю. Сломана зенитная 85-миллиметровая пушка образца 1939 года, находившаяся на дистанции 300 метров. 85-миллиметровая пушка Д-44 с дистанции 250 метров выброшена из окопа на 5 метров. Такая же пушка, стоявшая на открытом месте, отброшена на 70 метров. Со 100-миллиметровой пушки образца 1944 года сорван ствол. Вид 152-миллиметровой гаубицы пушки на дистанции 250 метров после опыта. Универсальная 76-миллиметровая арт-система 34К, установленная на дистанции 300 метров, полностью выведена из строя. Сорван и разбит на куски щит, разбиты все механизмы наведения и прицелы. Таковы краткие кинодокументы об опыте, проведенном на полигоне номер 2.